Ребята, утро доброе. Иду по вот такому переулку. Вот, подрезают. Ну так, типа психологическая атака. Ваши документы, пожалуйста. Вот. Да, Видно, сети 32. Часты незаконной да, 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 Украины ага. про национальной политики. Да. Слушай, дальше что? Ну хорошо, покажите наказ коменданта, що ви маєте право е, проверять у мене документи. Покажи з мені наказ коменданта с мокрою печатью. Де вы маєте право, де вы маєте печать. Шо це ти мені показуєш? Так ви дивіться, що. Що це ти мені показуєш? Давайте не ти, а ви. вы, отримуєте все это громадянин. А то що? Ну, а, а то датри, що? Я тобі ще раз наказу. Коротше, ладно, не буду, пас -пасі -пасі у мене валиться з вами нема. У мене валиться з вами времени чесно. нема. Дуже велике вам спасибо. Ні, просто такі, як ви, людолови, словили мого брата. І мого брата йобнули на нулі. Ти понял? Mm -hmm. Такие, как вы, людоловы, блядь. Понимаешь? Вы не люди, вы людоловы. Кричи, да потому кричи. что я к вам не могу относиться не кричи. Адекватно. адекватно. И большинство народа Украины не может. Придет время, будете отвечать, будет люстрация перед народом Причи, Украины. Хорошо, закиньте, Ты понял не меня? Да не, то я разберусь сам, что мне делать. Держи, хорошо, блядь. Да я не, могу, я не могу, я не могу на вас смотреть даже. Проверяй, раз! Проверяй, раз! Открывай, два! А готова, надо, надо только поехать забрать. Ребятки, ну что я могу сказать? Да, сегодня, короче, меня сказали, что я в Рошуку, мне когда остановили, пришлось мне с ними, с этими людоловыми ехать в ТЦК. Да, действительно, я светился там в Рошуку, непонятно как. Отсрочка сделана вот три дня назад, все документы подавались две недели назад, а военный билет я получил месяц назад. Повестки мне не приходило ни в какой форме, короче. Ну, просто вот трэш, понимаете. Вот. И когда я выходил, их там, короче, на территории ТЦК было много, я им там чуть нервы потрепал тоже. И они мне в спину кричат, короче. Надо его ебнуть. Я так разворачиваюсь, говорю, кто сказал? Они, короче, м -м молчат все. Я им говорю, ребята, я здесь один, а вас много. Если кто-то хочет что-то ко мне там, ну какие-то есть вопросы, можете заехать в спортзал, оденем перчатки, реально, ну я там ну один на на один выйду, говорю с, с, с любым вот тут, ну получу, получу, там не получу, не не получу. То есть, ну факт в том, что они э, мне в спину сказали вот такую фразу. Вот, э, фиксирую это принципиально на видео, так как э, в наше время такие слова могут э, на ветер и не бросать, чтобы если шо было видео доказательство того, что э, мне, короче, сегодня в ТЦК угрожали, так что так. Его угрожали, не знаю, то ли ТЦКшники, то ли полиция, ну короче, потому что они не, не, показал лица своего тот, кто угрожал, да, но в спину кричали мне, надо его ебнуть, это капец, это, я извиняюсь, что я может много раз об этом говорю, но это, я потерял брата на нуле, и, э мне еще в спину кричать, что меня надо ебнуть. Это полиция или ТЦК, или это сказали, я не знаю, кто это сказал. Но их там было много, я приехал, их там полный двор, человек 40. Короче, там начал один из, что я в прошлом видео выставлял его там, полицейского, там он меня узнал, каже, тиктокер ты, короче. Там начал шоты, тиктокер хуевый, там начал меня оскорблять, начал меня перекривлять по недостатку речи, короче. Ну, в общем, такое, фиксирую этот момент. Вот такая ситуация.